Всем привет, дорогие друзья, с вами Никит Берс. Это мое первое видео, но оно очень капец. У нас бешеная собака, потому что у нее из рта пена идет, прикиньте. Я вам сейчас покажу. Ребята, короче, я сейчас дам камеру Даньке. Дань! Окей. Так, давай веник. На. Вот она, эта бешеная... Сейчас. Вот она, эта бешеная собака. И я походу, да, тоже видел. У нее пена со рта шла. Она бешеная, значит. Это капец. Ну, на вид она не выглядит как бешеная, если честно. Она спокойная, но... Ой, капец. Надо какую-нибудь деревяшку. Деревяшку? Сейчас дам. Это сойдет? Не, поменьше. Поменьше? А то вот эту вот бешеную собаку надо как-нибудь от этого. О, подойдет? Побольше слегка. Вот с кучи возьми той. Вот, бревнышко. Там? Ой, я боюсь, что возьмет, прыгнет мне за задницу, сапнет. Вот, лежит. А, вот это? Ну, куб. Нет, кубик. Да. Ай! Надо отгонять. Погоди. Дождь, походу, начнется. Блин, капец. Если дождь пойдет, то капец полнейший. Как мне домой бежать еще? Она реально бешеная. Как не подходить? Если она побежит, капец. Да я тоже сукую. Погоди. Тут. Она может тут сбежать сейчас. Да. Так. Дверь закрыта. Она не забежит. Реально сыкотно. Вот. Она бешеная. Где отсюда собака? Она уходит. Ой, чувак, а мы так не свалимся? Да не свалимся. Она реально бешеная. Я прям видел ее пену со рта. Я тоже. Когда к ней руки Только подошла. эта пена была что-то похоже на жидкость. Белая была, да? Ну, даже сейчас. Она у нее висела, да? Но я увидела, как она прям вот так вот срыгнула ее. А где она ее срыгнула? Где она срыгнула ее? Вон там где-то. Возле машины. Дай мне камеру, пожалуйста. Мы, короче, отгоняем собаку, это капец полнейший. Загоним? Окей, сейчас на паузу тогда. Короче, я пришел домой, потому что сейчас пойдет дождь. Надо ждать. Это капец, ребята. Надо ждать. Понимаете? Вот, я реально видел, как она вот так вот голову. Вот так вот. И жидкость. Это была мерзость. Поставьте лайк, подписочку, и все будет ок, надеюсь. И колокольчик не забудете. Вот, заведите, пожалуйста. И выйдет вторая часть. Ну, я и так, пожалуйста, наберите хотя бы 10 лайков, до 20. И подпишитесь, пожалуйста. Если что, можете зайти на Facebook, на мою страничку. Написать мне, я вам... Ну, мы так получаем с этой видухой. Ну, не Windows, а видео по...